А пес вдали возле камня играется. И вот, наконец, генерал просыпается. А генерал с похмелья страшный. Он машет штыком возле пашни. Зачем там штык нужен, где нужен плуг? Может, должен он найти того, кого сможет назвать друг? Нет, не найдет его он вовсе. Генерал уже давно мхом сохнет. Хозяин собирает на стол угощение. Солдаты понимают, их ждет умиротворение. За столом все так просто кажется. Здесь бутылка, там блюдо. Но снова выходит из-под стола чудо и говорит: «Ох, как я соскучился по вам! А мы не знаем тебя! Уходи, ты пьян! Мы снова хотим тебя увидеть сквозь мгновение, а не кричат! И хотят нам сказать, что мы его обидим! Кого его? Ты ж ведь пьян!» Солдаты понимают того, чего нет. И ведь обед – такой же ужин, который должен быть заслужен. И служит за обед и за ужин тому, кому ни обед, ни ужин не нужен. Идут они вперед, но целая рота натыкается всего лишь на взвод. И становится понятная разница, и то, почему брат генерала перед зеркалом дразнится. Он ведь тоже давно с ног до головы в гриме, за спиной бутылка с неоднородной жидкостью болтается. И вот генерал на виселице бултыхается. Воины над могилкой склоняются, взвод побеждает роту. Хорошо хозяин гостей умеет принимать чужую работу. Закономерность остается на теории. Ученый бьется в предсмертной агонии. Носятся в воздухе обрывки газет. Бьются новички в разгадке того, чего нет. Зеркало позволяет понять больше, нежели читает с трибуны отче, который хочет быть таким же, как и мы, но слишком много. Ведь мы ж не одни, и рядом с тобой каждый день сидит твой друг или приятель. Но не важно. В общем, замыкается снова круг, и ты сам на себя пеняешь каждый раз, когда сам пытаешься прошлому выколоть глаз. И за одно дело потом и кровью обливаемся. Жажда непознанного раздвояет нас к тому, что давно уже осознанно, и нет предела для нас, когда все приходит к тому, чего не было. Вращение гипнотизирует тело, а разум остается на месте, если только он в твоем теле уместен. А хищник жертву игнорирует, птицы в погоне за мошкарой начинают играть с местной детворой. И рыба брызжет икрой, когда равнина становится горой. Враг не чувствует урона,